Доброго дня. Давайте сделаем прогноз для всех, кто родился под созвездием Рыбы. Если это вы, смотрите это видео до конца. А может быть, кто-то из ваших близких родился под этим созвездием, и вам тоже будет интересно узнать, что приготовил февраль для всех рыбок. Итак, смотрим. Здоровье, эмоциональное состояние. Здесь будут отношения и любовь. А может быть, отношения с друзьями. Здесь будут надежды и планы, финансы и работа, неожиданности февраля, то, чего вы еще не знаете. Первая половина месяца и итог месяца. И давайте вытащим карту сигнификатора энергии месяца в целом. Итак, дорогие мои рыбки, в целом месяц обещает вам какие-то новости, какие-то известия. Возможно, получение какого-то официального документа, которого вы давно ждали, может быть, подписание каких-то бумаг, может быть, вы ждали известия, получите вот сообщение по карте письмо. То есть какие-то новости. Возможно, вы ждете давно каких-то документов, и вы их получите в феврале месяце. Большая вероятность. По позиции здоровья, в принципе, хорошие карты. Может быть, вы поедете куда-то отдыхать по карте сад. Вот дерево показывает, что у вас крепкое здоровье. Может быть, какие-то проблемы с позвоночником, как вот с суставами. И вы поедете в санаторий, чтобы пройти какой-то курс лечения для поддержания своего здоровья в хорошем состоянии. Также может показывать, что вы будете, в группе людей. Еще, кстати, вот карта сад может показывать, что от общения с большим количеством людей вы немного устанете, и вам понадобится а, помощь. Может быть, гомеопатия какая-то, может быть, каких-то чаи какие-то успокоительные попейте. Больше отдыхайте на природе, вот ходите в парк, к деревьям для поднятия своей энергетики, для подзарядки такой. Будьте больше на природе, вот по карте сад и дерево. Если вдруг если вы устали, чувствуете усталость, низкий уровень энергии, то вот вам советуют ходить на природу, больше там бывайте. Может быть, в санаторий поедете. Так, по отношениям. Выпали карта Луна и Совы. Какие-то неясности. Если вы в отношениях с партнером, даже если вы в браке, у вас немножко как-то стало так бытовуха заедать. То есть вот все так тихо, спокойно, никаких особых всплесков. Или, может быть, по карте Луна показывает, что вы не доверяете своему партнеру, какие-то есть неясности, недосказанности. Может быть, давно стоит поговорить, как-то прояснить ситуацию. Может быть, вас что-то тревожит, поэтому карта советует вам быть мудрым. И если вы хотите сохранить эти отношения, то вам нужно что-то прояснить. Может быть,
выяснить какие-то моменты, рассказать, что вас не устраивает. А если вы не в отношениях сейчас, то эти карты могут показывать, что вы можете начать общаться с кем-то, а может быть, если будут встречи, то вы будете чувствовать, что это повторяется сценарий из прошлого. То есть вот может быть, начаться отношения, и вы в какой-то момент себя словите, что у вас такое дежавю, что, может быть, ощущение, что с вами это уже было, и, может быть, вы будете заканчивать. То есть непродолжительные могут показывать отношения в феврале, если начнутся. А, ну, наверное, с этим все. Про отношения. Что-то выяснить вам надо в отношениях. Чтобы успокоиться, быть спокойным, быть более довольным. Вот про отношения карта Луна и Совы вам рекомендует принять мудрое решение и что-то прояснить, если вы в отношениях. Если не в отношениях, у вас может быть переписка начаться. И будьте мудрыми. Скоро весна, будет поднятие энергии, новый всплеск, благоприятное время для новых отношений. И вы обязательно встретите своего человека, будете в паре, вот как эти две совы. А ваши надежды и планы. Вот выпали такие две карты. Карта корабль и ребенок. Это может быть показывать, что у вас какой-то новый проект. Может быть, вы планируете путешествие, а может быть, переезд. Ну, что-то вот абсолютно новое, вы хотите какой-то новизны, и вы, возможно, как раз-таки в феврале куда-то и поедете. Или кто-то приедет откуда-то, долгожданный вами. Вот это валет пиковый. М, Какой-то человек, которого вы давно ждете, он приедет вот откуда-то с дальних стран, привезет вам подарки. Вот у вас такие надежды и планы на это, на февраль. По работе и финансов тоже как бы всё хорошо, ключ и книга, вы контролируете свои расходы, ам, накопления ведете, у вас есть и вложения, и отложенная финансовая подушка безопасности. Как-то с умом вы подходите к своим финансам, к удержанию денег в руках. А если работа, то тоже все стабильно, не должно быть каких-то резких перемен. На работе может показывать, что вы, какой-то решите что-то изменить, ввести какой-то креатив какой-то, что-то новое. Вот по ключу это может показывать информацию, что вы какую-то получите для приумножения ваших доходов. А может быть, книга еще показывает, что вы захотите изучить что-то новое более глубоко, чтобы больше информации получить, чтобы приумножить ваши доходы, и у вас это будет хорошо получаться. Может показывать, эти две карты показывают интеллектуальный труд, то есть какие-то вот новые новшества какие-то вы примете на работе или для работы, или для приумножения ваших финансов. Если вы в поисках работы, то тоже карты обещают в феврале, что вы с большей вероятностью найдете работу, какую бы хотели, с тем доходом, какой бы вы хотели. А может быть, начнете свое дело, может быть, станете предпринимателем, вот, хранителем какой-то э, информации, не знаю, с компьютерами начнете работать, а может быть, с бумагами. Вот может показывать свое дело или какие-то новые проекты для приумножения дохода. Неожиданности, чего вы не ждете, какой-то вот подарок. В общем, вам придется
или получить помощь от какой-то дамы для достижения своего цели. А может быть, вот неожиданно вам какая-то дама сделает какой-то подарок. Или показывает, что вам самим нужно проявить будет мудрость, чтобы получить желаемое. Вот по карте букет это какой-то подарок, какой-то, чего вы давно хотели. И тут вам придется быть, может быть, изворотливой, может быть, мудрой, принимать какие-то неординарные решения для того, чтобы получить желаемое. Или вы получите помощь от какой-то женщины для получения желаемого в феврале месяце. Первая половина месяца показывает вот такая карта дамы и сердце. А вы будете думать о ком-то, вот это валет червовый, а вы будете общаться с кем-то, с человеком, который приносит вам удовольствие и радость. Это не обязательно ваш партнер или какой-то любовно-романтические отношения. Это могут быть друзья, может быть, какая-то переписка, может быть, вы какие-то отношения с кем-то познакомитесь, начнете чем-то новым увлекаться. В общем, в первой половине месяца вам обещают приятности, приятное общение, приносящее вам удовольствие с кем-то. Может быть, встречу с противоположным полом. Но валет червей это не обязательно, что вот эта женщина, это мужчина, это может быть и женщина, может быть, у вас появится новая подруга, с которой вы будете проводить время, и вы будете очень рады этим встречам. И итог месяца показывает, что вот что-то переменится. Может быть, вы поедете в короткое путешествие, или кто-то приедет к вам, вот всадник приедет. Если это будет роман, он будет короткий, яркий. Но карта якорь это показывает постоянство, то есть вот ваша рутинная жизнь, она как-то изменится. Какой-то будет яркий всплеск в конце месяца, какие-то яркие события, или короткая поездка, или известие, что-то, что всколыхнет вашу жизнь. Вот привычный уклад жизни, он изменится по итогу месяца. Какие-то события произойдут. Вот такой получился расклад. Я вам желаю замечательного февраля и до новых встреч!